Второе послание Петра, 1 глава, очень быстро пару мыслей. 1 глава, второе послание Петра, о чем мы рассуждали на прошлой неделе в домашних группах для нашего взаимного назидания. Читаю несколько стихов для напоминания. С 3 стиха Библия говорит следующее. «Как от божественной силы Его даровано нам все потребное для жизни и благочестия, через познание призвавшего нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью». И, братья и сестры, дорогая церковь, Библия говорит, 3 стих, пожалуйста, Владимир, дай. 2 Петра, 1 глава. Библия говорит, что от божественной силы Его нам даровано все потребное для жизни и благочестия. 3 стих. Скажите, нам даровано все потребное для жизни и благочестия. То есть Бог, братья и сестры, нам все дал. И Петр будет объяснять, он будет говорить о том, что мы через великие драгоценные обетования, мы соделались причастниками божеского естества. Он говорит о нашем рождении свыше, когда мы стали участниками в божественной природе. Родившийся свыше, Бог в наш дух, внутри нас вложили все то, что требуется. Скажи аминь. Скажи аминь. Очень важно, конечно же, потому что, знаете, иногда так некоторые неправильные вещи, которые распространяются, мы не становимся богами, когда Бог приходит в нашу жизнь. Когда человек рождается свыше, мы богами не становимся. Но мы становимся причастниками Его природы, Его натуры. Скажи аминь. Бог дает нам новую жизнь, Он дает нам новое сердце. Аминь. И смотрите, что после этого Петр говорит. Он говорит, что ну, то вы, прилагая к всему все старание. Давайте скажем старание. Еще раз, старание. Бог сделал определенный вклад в нас, определенное вложение в нас. Но Библия говорит, что с нашей стороны мы должны прилагать определенные усилия, определенные старания. Евангелие от Матфея, 11 глава, 12 стих. Библия говорит, что от дней же Иоанна Крестителя до ныне Царство Небесное усилием берется, или силой берется. И употребляющие усилия восхищаются Его. Скажи аминь. И поэтому просто так автоматически, да, Бог со своей стороны много сделал, но есть то, что от нас ожидается, есть наша часть, есть наше участие, для того, чтобы нам видеть исполнение Божьего обетования, Божьей мечты, Божьего плана в нашей жизни. Скажи аминь. Поэтому от нас ожидается прилагать определенные старания. И все сказали. Прилагать определенные усилия. Покажите в вере вашей. И идет определенный перечень. Здесь я не буду читать из-за неимения времени. Но заметьте, что вера это не все то, что нам нужно. Даже Писание говорит, что как тело без духа мертво, так и вера без дел мертва. И поэтому, когда есть вера, мера веры, которую Бог дает каждому человеку, когда он рождается свыше, от нас требуется определенные усилия, требуется упражняться в духовных вещах и так далее. И для того, чтобы нам прилагать определенное старание, чтобы то, о чем здесь Петр говорит, добродетель, рассудительность, воздержание, терпение и так далее, чтобы вот эти вещи все могли присутствовать в нашей жизни и умножаться. Скажи аминь. Скажи аминь. Еще раз скажи старание. Друзья мои, от каждого из нас ожидается, что мы будем прилагать определенные старания. И тогда мы будем жить полноценную жизнь в Боге, жизнь в победе и так далее. Если мы будем лениться, если нам лень молиться, лень поститься, некогда читать Писание, зато у нас есть время на кино, на интернет, на какие-то другие вещи, мы можем находить для себя оправдание. Тогда это будет жизнь, в которой не будет победы, где будет разочарование и так далее. Нам нужно прилагать старания, скажи аминь. Нам нужно искать Бога, нужно пребывать в молитве, нужно поститься временами, и тогда мы будем видеть, как Бог будет себя проявлять, и все это скажут. Аминь. Последняя мысль, я попрошу уже прославляющих пройти, сейчас мы приступим к материальному служению. Апостол Петр в этой главе, он вспоминает переживания, которые они имели на горе Преображения.
когда Иисус преобразился перед ним, когда они услышали этот голос с небес. И он говорит в 18 стихе, что этот глаз, принесшийся с небес, мы слышали, будучи с ним на Святой горе. Это было определенное духовное переживание, они слышали голос самого Бога, который говорил. Но при этом, заметьте, что Петр добавляет, он говорит, что да, мы слышали голос, который прозвучал, но он говорит, что и при том мы имеем вернейшее пророческое слово. Как будто он приводит вещи в баланс, говорит о том, что это нормально, когда есть определенные духовные переживания, когда есть видение, когда мы можем что-то слушать голос Бога там и так далее. Хотя изредка бывает так, что именно были слышим такой голос и так далее. Но Петр как будто балансируя все это, говорит, что имейте в виду, что мы имеем с вами вернейшее пророческое слово, и вы хорошо делаете, что вы обращаетесь к нему. Заметьте, он говорит, что вы обратитесь, вы бегаете за людьми, которые себя пророками именуются, или еще что-то. Мы не уничтожаем пророчество, друзья мои, но мы должны всегда с вами знать, что Бог возвеличил свое слово, Библия говорит, превыше всякого своего имени. Скажи аминь. Скажи аминь. Вот, и поэтому, знаете, потому что иногда люди могут контролировать других людей, потому что у них якобы какие-то дарования есть, они что-то видят, что-то слышат и так далее. Поэтому это все нормально, мы можем слушать голос, мы можем что-то увидеть и так далее. Но не забывайте, что мы имеем вернейшее пророческое слово. И все это скажут. И мы хорошо делаем, что мы обращаемся к нему. Чтобы наша жизнь, наше служение, взаимоотношения, чтобы было основано на том, что Писание говорит. Скажи аминь. Скажи аминь.